следующий. И вот уже практически подошли к той концепции, которая понравилась. Дальше вносятся изменения в концепцию небольшие, то есть пробуются разные варианты настенных картин и останавливаются вот на таком варианте. Ну и плюс вы видите, что тут и тут, например, архитекторы вместе с представителем заказчика смотрят различные варианты напольных покрытий. То есть такой вариант. И вот финишный вариант по данному помещению утвержден. Отлично. Дальше, соответственно,